Всем привет! Реставрация фар на BMW E39, замена корректоров и стекол. Приступаем к разбору. Для разбора понадобится фен строительный, болгарка, без нее никак. Вот. Звездочки 10, 20 и 15, головки 8-10. Канцелярский нож, ну и побольше отверток плоский. Стекла таких не снимаются, даже когда греешь феном. Придется вырезать болгаркой и по частям доставать. Разбираем. Так, разбираем. Снимаем резинку. Снимается очень просто. Подбиваются две защелочки. И мусор. Далее. Это открываем. Мусор. Снимаем ресничку. Так, откручиваем блок розжига. Снимаем лампу. Так, снимаем сам корректор. Корректор снимается очень просто. Звезда 20-я. Сейчас покажу, как он снимается. Далее шестигранник на 6 берем. И вот эти корректора полностью откручиваем. Открутили корректора, вот эти, отражатель болтается. Приподнимаем сам корректор электрический и подвергаем его в блок. Все, он снимается. Этим шаром он вставляется и в блок проворачивается. Ставится на место. Дальше снимаем резинки.
В принципе, у нас так все разобрано. Теперь по канту выпиливаем болгаркой само стекло. Потом делаем пару надрезов, греем феном, по кусочку его снимаем. Сейчас дальше все покажу. Этот процесс будет на ускоренной перемотке. Для сравнения хочу показать, одну фару мы уже сделали. Вот так вот это будет. Срезали мы стекло. Теперь надо, чтобы снять вот эти остатки стекла, здесь сзади два болтика, у нас звездочка 10, Т10. Т15. Берем звездочку 110, откручиваем два вот этих болтика. Берем ножницы по металлу. Чуть-чуть надрезаем. Болгарка сюда здесь опасна, чтобы не повредить корпус. Поэтому делаем таким варварским методом. Надрезание. Далее второй надрез в этой части. И берем фен в руки и канцелярский ножичек. Снизу сразу на длинном лезвии, вот здесь внутри, подрезаем герметик. Видно на камеру? Да, да. Теперь подрезаем с этой стороны. Где подлазим, там и подрезаем. Далее.
Пушки пришлось срезать, чтобы подлез канцелярским до конца и все прорезать. В принципе, все, первый кусок сняли, дальше проще. Также все делаем в том же порядке. Кусочек отрезал, подрезал, вытащил. Так, вырезали мы стекло полностью. Сейчас надо снять вот эту часть корпуса с кольцами. Снимать их надо аккуратно, потому что они здесь держатся на герметике. Один усик, второй, третий, четвертый, пятый. Мы их подрезали, также отверточкой поддеваем аккуратненько. Глазки у нас выходят. Вот. Снимаем аккуратненько. И поддеваем с этой стороны. Стекло, кстати, будем садить на такой герметик абровский. Такой лентой идет, растягивается, в кантик улаживается. Фары будут теперь разборные, не на герметике. Сейчас будем менять шторки. Шторки с леворукой в автомобиле, потому что фары с праворукой светят по-разному. Меняем корректора и меняем стекла. Стекол оригинальных не нашли. Стекла Китай, но идеальные. Ссылочки будут в описании. Дальше. Нам надо разобрать дальше фары. Но так как корректора у нас отломанные, отражатели просто отпадают. Пока их отлаживаем в сторону. Вот у меня один корректор, второй. Они сломанные. Нам их надо выкрутить. Выкручиваем этими же регулировками. Просто эти делаем. Шестигранник на 6. И вот. Они даже уже не регулируются. Они выкручиваются. Вот так они пересыхают и разваливаются прямо в руках. Один убрали, берем новый. Вставляем с направляющим и также закручиваем. Закручиваем это до конца, чтобы защелкнуть отражатель и потом спокойно поставить задний электрокорректор. Поменяли два корректора. Теперь нам надо вычистить здесь герметик полностью, удалить его отсюда.
Но это мы сделаем чуть попозже. Нам надо разобрать сейчас отражатель, чтобы поменять шторку. Разбираем. Нам нужен ключик на 7 накидной и звездочка на 20. И плюс нам надо удалить вот эти корректора старые. Отсюда. На 7 откручиваем 4 гаечки. 1, 2, 3, 4. Вот они. Так, открутили отражатель. Снимается он вверх, снимается плотненько, но без проблем. Всю эту часть мы отлаживаем в сторону. Кстати, по вот этим, чтобы достать, вот надо отверточкой нажать в этот усик. Вот этот усик нажимаете и вытягиваете корректор. Разбираем линзы. Звезда на 15, 4 болтика. Первый, второй, третий, четвертый. Линзу открутили, снимаем ее, вставляем, откручиваем 2 болта, снимаем шторку. Отражатель у нас в идеальном состоянии. Протереть слегка надо, есть клячка. Вот она, вторая шторка. Вот ихняя разница по шторкам. Здесь скос в эту сторону, на этой скос в эту сторону. Это справа рукава автомобиля, это слева рукава. Ставим вот эту шторку. Мы сейчас протираем все и собираем в обратном порядке. Корпус фары от герметика вычистили полностью, приготовили. Сейчас все протираем и будем собирать. Собираем протертый отражатель, шторку. Ставим шторку, закручиваем болта. Неправильно здесь ничего нельзя поставить. Здесь все становится на направляющее. Проблем никаких нету. Так, собираем протерлые отражатели. Линзу назад. Нажимаем, закручиваем, сильно не затягиваем, потому что здесь резиночки стоят уплотнительные, чтобы не передавить. Так, собираем. Герметик вычищенный, фара снутри у нас вынутая. Эта часть отражателя мы сбор. Ставим на направляйки и просто защелкиваем. Раз, два. Все, на месте. Теперь ставим корректор на место. Задний. Сейчас его проще поставить, чем потом мучиться. Так, ставим корректор. Вот у нас прорезь здесь есть. Тут часть надо чуть наискось вставляешь, и она попадает в прорезь. И корректор на месте. Все, корректор мы поставили, вот он у нас держится. Отражатели не болтаются, уже все мертво стоит. Дальше закручиваем корректор и собираем уже
кольца и стекло. Сейчас дальше все покажет. Дальше примеряем стекло без герметика, еще без ничего. Просто как оно у нас становится. Защелкиваем его на защелки на заводские. Одна защелка у нас не подходит, то есть здесь надо подрезать сам усик. На предыдущей фаре, которую мы собирали, было в принципе то же самое. Остальные все подошли, стекло защелкнулось. Ну, сейчас разбираем, снимаем стекло, подрежем усик и собираем уже окончательно фару. Собираем в обратном порядке. Аккуратненько ставим эту часть, чтобы на кольце у нас все попало четко. Здесь отдельно, здесь направляйка села. Это направляйка села. Далее берем герметик. Вот такой в тюбе. Открываем свою бумажечку и растягиваем на нужную нам толщину. Нам нужен тоненький, вот такой вот. Берем, делаем его таким тоненьким и улаживаем в бортик. Потом греем феном, защелкиваем стекло. Далее прогреваем феном хорошо этот герметик наш уложенный по кругу. И защелкиваем стекло. Все прогрелось. Берем стекло и устанавливаем. Устанавливаем вот эту часть первую. Заводим сюда. Потихонечку прижимаем. Все усики у нас есть. Все, защелкнули на стекло. Тут на защелке вторая. Закрутили вот эти два болтика. Сначала пришлось их закрутить, легче было защелкнуть защелки. Это защелкнулось. Ну и боковая тоже защелкнулась. Вот так сейчас выглядит фара. Далее будем сейчас собирать лампы, блоки. Но это я уже в принципе снимать не буду. Покажу уже в сборе. Вот так вот глазки у нас светят. Здесь будут LED-маркеры стоять. Ссылочку добавим в описание на них. Пока все. Все, фары у нас готовы в сборе. Сзади поставили лампы D2S. Блоки Hella. Крепление все в оригинале. Кроме маркеров. Маркеры с Алиэкспресса. Такое состояние. Вот так вот выглядят фары, которые мы собирали. Дальний, ближний, на глазках, батареечка. Все, BMW теперь смотрится как новая.
фары дают свой вид. Идеальное состояние. Вот он, ближний свет. Лампы D2S, блоки Hella, лампы Philips, оригинал.